Я на станции Ладожское озеро. Я в своем первом сольном походе. Не такой продолжительный планируется поход, потому что я всего пройду километра, наверное, 1,5 от станции. Я успевал вообще в последние минуты отправления поезда на такси, за 2 минуты до отправления приехал. Пока ехал, уже случилась история. Ко мне подошел какой-то мужчина, ну, скорее, пацан, лет 20, может быть, 2-4, вполне так подвыпивший. О, здорово, так и знал, что тебя тут встречу. Он хотел от меня каких-то денег, попросил позвонить. Я подумал, ну ладно, пускай позвонит, ладно. Что, он убежит с телефоном, что ли? Он весь шатается. Что-то мы еще разговорились, он мне начал показывать какой-то пневматический пистолет, который выглядит просто как игрушечный и пульками стреляет. Потом я сказал, что мне не нужен, он мне пытался это продать. Пытался продать мне очки солнечные. Начал что-то спрашивать, а что ты есть собираешься? Я говорю, ну вот у меня все водой разводится, дошки там всякие. Он говорит, а может дошек мне дашь? В общем, дал ему один дошек. И он мне такой, да, все, братуха, пока. Начал мне рукой вот так вот жать руку, промазал, начал обниматься. Ну, я чуть приобнял, он вышел и... Походу, он в другую электричку соседнюю сел. Вот такая история. Ладно, мне нужно идти искать стоянку, потому что у меня новая палатка, которую я никогда не ставил, и надо еще не в темноте, желательно ее разбить. Торопился я на эту электричку, потому что это последняя электричка, которая приходит до заката. И уже 21:17 закат произошел уже 3 минуты назад. Пока, к счастью, еще светло. Ну и вообще, в принципе, мы на северных широтах. Питер славится своими белыми ночами, но пока что еще не время. Сегодня только 10 мая, и продолжительность между заходом солнца и его восходом более 7 часов. Соответственно, глубокой ночью все равно становится очень даже темно. Но, я думаю, у меня есть часа 1,5 еще вполне себе светлого времени. Моя единственная проблема, которая может теоретически возникнуть, это какие-то злонамеренные люди. Животных я не опасаюсь. Вряд ли тут какие-то, кроме каких-нибудь белок, ну, максимум лис. Но что, лисы полезут ко мне в палатку? Вряд ли. Ну вот и все. Я дошел до озера. В той стороне я уже видел машину. Какие-то люди тут есть. Не знаю, будут ли они тут на ночь. Я надел вот эти кроссовки. Они сетчатые, и у них очень хорошая вентиляция. Чего я не учел? Того, что мне предстоит очень много времени проводить в песке, и они уже набились им. Так, вот оно, Ладожское озеро. Честно говоря, я так привык к тому, что здесь столько народу летом, что я ожидал, что и сейчас будет довольно-таки ощутимо. Потому что все-таки ночью обещают всего лишь плюс 9, что довольно-таки неплохо. Возможно, вот там вот это стоят палатки. Но не уверен. По большому счету я могу ставить палатку где захочу. Там, кстати говоря, стоит какой-то туристический стул, как будто бы. Но людей нету. Куда они делись? Не знаю, у меня желание все-таки пройти немного подальше. То вот здесь, как говоря, все еще дымится костер. Вообще, честно говоря, хочется поставить палатку прямо где-нибудь на песке непосредственно. Хорошая ли эта идея? Возможно, все-таки лучше там. Но, с другой стороны, я никак не обработался от клещей. В прошлый раз, когда мы ходили неделю назад в поход, мы целых 5 штук сняли. Опа, вон там палатки стоят. Все-таки я тут не один. Тут вот тарзанка, видится какая-то. Судя по обилию бумаги за этой ширмой, кто-то сделал тут такого рода туалет. Вообще тут вот место не такое плохое.
Есть мангал, кострище. Мне бы, конечно, нужно плоскую поверхность без корней и все шишки убрать, потому что палатки довольно чувствительное дно, оно тонкое. Но у меня есть, конечно, подстилка специальная, мэтт, которая получше. Но тем не менее, в первый раз не хотелось бы что-нибудь порвать. Да, там все-таки, судя по всему, палатки тоже. Здесь есть некоторая проблема, что поскольку много туристов, остается не так много дров, но все-таки что-то валяется. Вот, например. Еще я проходил одну. Это хорошо, что они не совсем тонкие. Совсем тонкие тоже можно набрать. Я взял с собой пилу, и вот ее как раз испробую. Такие ветки она должна брать на раз-два. Я начал собирать дрова, поскольку хотел заготовить как можно больше, чтобы потом в темноте этим не заниматься. Но уже ощутимо темнеет. На камере, может, непонятно, но я со своим зрением не идеальным уже начинаю иметь проблемы. Поэтому я думаю, я лучше займусь палаткой, которую никогда в жизни еще не собирал, пока хоть какой-то есть свет. Очень много шишек, потому что тут кругом одни сосны. Я думаю, вот эта площадка мне подойдет, но нужно ее хорошенько расчистить от этого всего. Удобно это делать в целом ногами, но моя проблема в том, что я набираю туда песок. Ну ладно, это не страшно, его можно вытряхнуть. Вот я уложил подстилку, не очень прям ровно, но тем не менее. Странные колышки на самом деле, потому что у них есть вот тут выемка, но в целом кого-то вот чуть-чуть дернешь, хотя вроде нормально. Тут есть возможность их еще дополнительно тянуть, если понадобится. Правда, вот на этой я не вижу такой возможности, но на двух можно. Итак, я установил внутреннюю палатку. В принципе, неплохо стоит. Довольно-таки. Вот, в общем-то, осталось верхний тент поставить. И готово. Ура! Я наконец-то ее поставил. Я разобрался, как работает. Кстати, классно очень светоотражающие элементы срабатывают. Я наконец-то разобрался, как это работает. Вот эта штука, когда она под натяжением, ее можно регулировать. Без натяжения оно свободно ходит. А вот так вот, и, возможно, если я вверх сейчас поведу, давайте проверим. Да, оно легко ослабляется. А вот так вот можно и натянуть. Это классно. По поводу колышков, все-таки, они достаточно короткие. И вот у них здесь имеется выемка под веревочку. Но вот в случае, когда я хочу сразу 3 на них насадить, то этого выемки ее недостаточно. Откроется ли у меня? Так, тут липучка. Так, вот она открывается. В целом, здесь вот есть зажимчик под это дело. В таком виде, конечно, если на нем будет на внутренней стороне конденсат, я, открывая палатку, сразу себе на сетку его перекину. Я надул свой матрас, подушку. Как подложку для матраса я использую подложку под линолеум. Обошлась мне всего 137 рублей, рулон 12 метров квадратных, от которого я отрезал, соответственно, 2 квадратных метра. Один раз это согнул, и вот такой получился у меня тоже подложка. Вот, и в принципе с этим дешевым матрасом нормально работает. Единственное, что в районе ягодиц есть прогиб достаточно сильный, что от земли чувствуется холод. Пока не придумал, что именно использовать под это, поэтому пока что буду подкладывать просто одежду. Честно говоря, после того, как я использовал трехместную палатку, тут очень даже тесно ощущается. Но, я думаю, вопрос привычки. И очень хорошо, что нет сейчас комаров, потому что я вот сижу, высунув ноги с открытым всем. То есть, если бы комары были, у меня бы все уже было в этом. Пришлось бы закрываться и как-то ютиться. Так, в общем-то, я разобрался со своим спальным местом, и можно подумать насчет костра, еды и прочего. Сейчас в реальных условиях будем тестировать вот такую пилу из Китая. Похожей конструкцией пользуется Outdoor Boys Luke Nichols. Но только у него американская, как я понимаю, и она гораздо больше, чем это. Слушайте, пилит. Одной рукой неудобно, поэтому я скажу свои ощущения чуть позже. Те дрова, которые я собрал, оказались свежими.
эта сырая древесина, она будет не очень хорошо гореть. Ну, надеюсь, что-то из этого выйдет. Будет много дыма. Еще я поставил специально палатку подальше от огня, но я понял, что направление ветра такое, что все-таки искры могут до нее долетать. Надеюсь, этого не случится. Вот там кто-то жжет костер. Немного подпалил горелкой одну сухую веточку сосны. Она вспыхнула, я добавил к другим. И все, готово. Вот я набрал немного мелких. И вот мои потолще. Я бы хотел подальше растянуть костер, но при этом ходить за дровами я особо не хочу. Поэтому добавлять буду понемногу. У меня нет нормальной кружки, чтобы погреть воду. У меня только вот такая вот. А уже однажды я использовал ее для таких целей, и она была вся в черном нагаре. Сейчас ей предстоит пережить то же самое. Но в тот раз я его оттер, так что, наверное, в этот раз тоже все будет благополучно. А вообще, конечно, гораздо удобнее погреть ее на горелке. И у меня хватает газа, чтобы это сделать несколько раз. Но интереснее же на костре. Также из-за того, что у меня нет никакой крышки, я рискую, что внутри будет очень много пепла. Что же я буду есть? Кошики. Гораздо лучше было бы, если бы я мог что-нибудь к ним добавить. У меня есть, конечно, сушеное вяленое мясо. И прямо распаривать внутри. Не уверен, что я готов к этому идти. Так что я просто съем дошки, а потом сделаю еще чай. И с чаем какую-нибудь вкусняшку. У меня есть Риттер Спорт с марципаном. У меня есть парочка протеиновых батончиков. Я сегодня пообедал, позавтракал нормально, так что мне этого хватит. И на завтрак у меня есть каша. И попробуем сделать хлеб. Все стандартно. Тут мука, дрожжи, соль, сахар в каком-то количестве. Так, вода в целом, конечно, постепенно нагревается. Но не так активно, как я бы хотел. Я не хочу ставить ее прям в огонь, я стараюсь ее окружить углями, чтобы слишком много мусора туда не летело. Но я уже вижу, что начинается порог и бурление. Так что вообще-то я близок к цели. И я поем сегодня. Что поведу. Теперь нужно только придумать, как мне взять горяченную кружку без всего. Обычно мы использовали для этого салфетку, но похоже, я забыл взять и салфетку. Задача. Ладно, есть вариант. Я заказал себе мультитул. Я взял его вместе с коробочкой. Я думаю, могу как-то сложить эту коробочку и вот так вот, как щипцами, ее использовать аккуратненько. Ну, можно использовать рукав, но я боюсь его сжечь. Будем пробовать. Спустя достаточно длительное время наконец добился того, чтобы вода закипела. Сухие ветки в основном прогорели, остались только вот эти вот более свежие, которые я нарезал. И им тяжело. Это все нужно раздувать. Но я не могу раздувать, пока у меня тут вода. Поэтому я ее сейчас уберу. Но следующую партию для чая, наверное, я все-таки буду нагревать на горелке. Хотя она даже не сильно закоптилась. Потому что я не ставил ее в огонь, а ставил ее на угли рядом. Я подошел к воде. Вот здесь удобно, что есть камни. Можно на них встать. А я хочу набрать бутылочку воды, чтобы ее попробовать профильтровать через походный фильтр и дальше тоже вскипятить. Ну-ка. Ой, так, я уже намочил рукав. О, я набрал ее. Потрясающе. Теперь надо отсюда вернуться, не упав. О, все отлично. Класс. Вот такой простой фильтр. Честно говоря, он очень легкий и не то чтобы сильно внушает доверие.
Но поэтому я не собираюсь пить из него напрямую. Я все-таки профильтрую сейчас воду и буду ее все-таки кипятить. Ну и, собственно, мне все равно надо ее подогревать для чая. Накручивается на горлышко. Пробуем надавливать. О, ничего себе. Единственное, что это какая-то пена. Вообще, наверное, все-таки это пена от того, что я просто нажимаю. Ну да, наверное, так и есть. Так, у меня греется вода на горелке. Сделаю максимально возможный костер, который у меня выйдет. Когда он прогорит, пойду спать. Это было быстрее, чем в костре, но и не слишком прям быстро, потому что все-таки эта кружка не под такие задачи, но с ними она тоже справляется. Могу спокойненько заварить чай. Маленького объема кружка, так что у меня даже немного останется. Ой-ой-ой, я вообще залил себе горелку. Так, я думаю, пора уже кушать дошик. Это мой мультитул. Вот он. Он разбирается. Как это сделать? Вот, все. Есть ложка отдельно, отдельная вилка. Будем пробовать ей пользоваться. Конечно, это обычный дошик. Ничего в нем такого особенного нет, но, разумеется, учитывая, где я нахожусь и что я вообще делаю, впервые в жизни один отправился кемпить. Благодаря этому, ну, это вкуснее, чем если бы я просто дома заварил себе за неимением другой еды, либо за нежеланием ее готовить. Так что я доволен этим. Конечно, могу придумать что-то гораздо интереснее, взять с собой какое-нибудь мясо, как-то поэкспериментировать, что-нибудь сюда добавить, овощей там. Но в моем случае я очень торопился, решился на всю эту авантюру в самый последний момент. Поэтому, что было, то взял, даже что-то забыл. Вода подостыла, можно пробовать замешивать тесто. Так, это было опасно. Но, к счастью, горелка у меня уже не горячая. Добавляем еще воды. Не знаю, как в таком виде замесить тесто, чтобы оно не липнуло. Оно же размазано все по пакету. Клещи меня не беспокоят. Единственное, что тут много пауков. У меня уже по палатке парочка ползали. Вот еще один тут. Буп. Вот они тут обитают вполне себе. Но я уже все, собираюсь. Я пошел уже к воде, чтобы немного послушать волны и потом ложиться спать. И тут я неожиданно наткнулся на скопление веток довольно-таки неплохих. Ну, их надолго не хватит, но это я точно запомню на утро. Да, после того, как используешь трехместную палатку, здесь приходится привыкать. Все-таки, похоже, я слишком большой для этой палатки. Потому что люди по-разному писали. Кто-то писал, что максимум до 180, кто-то писал, что ну, я вот там 189, и мне нормально. Я 186, 187, что-то такое. И вот если вот так вот ложиться, то, конечно, я все-таки касаюсь. И тут вот, если сейчас надену мешок, соответственно, буду им касаться. И в ногах я касаюсь. Хотя при этом по длине-то нормально все. Именно потому что прогиб
Ну, я не знаю, может можно что-то с этим додумать. Ну, пока что так. Спокойной ночи. Сейчас 2 часа 23 минуты. И я до сих пор не смог заснуть. Мне никак не расположить как-то голову, шею, чтобы комфортно себя чувствовать. Что странно, потому что неделю назад с тем же матрасом, той же подушкой я смог вполне себе комфортно спать. В другой палатке просто. Но я не знаю, как может влиять именно палатка на это. Возможно, все-таки я стал на совсем неровной поверхности, и это дает себе знать. Возможно, голова у меня сильно углублена относительно ног, но вроде как так это не ощущается, если просто попытаться так потрогать все. Сейчас 3 часа 17 минут, и уже ощутимо светлеет. Наверное, там где-то в 3 часа проснулись птицы. Слышно несколько разных. Шум прибоя постоянный. В том числе он заглушает и птиц. Я уже могу без фонарика свободно различать все объекты внутри палатки. Так, я пробую экспериментировать. Кипятить воду прямо внутри палатки. Надеюсь, что я нормально контролирую окружающую температуру вокруг горелки, и чего все тут не поплавлю. Кружку вот эту горячую нельзя ставить на пол палатки. Ни в коем случае. Ну что же, в итоге у меня все получилось, и у меня имеется чай. Я поставил кружки на пакет с моим тестом, потому что, по факту оно было все время в холоде и вообще никак не поднялось, по идее должно. Я вот чуть-чуть за счет этого сейчас нагрею и дальше положу к себе в кровать. К сожалению, очень облачно, и никакого рассвета я не смогу наблюдать. Но чуть-чуть позже я на всякий случай проверю, если не засну. Кое-что мы все-таки имеем. Вот. Розовое небо тонкой полоской. Вот такой вот рассвет сегодня. Сейчас 6:46, и у меня все-таки получилось ненадолго заснуть. Я проснулся от того, что все-таки прохладно. Так что сейчас придется надеть на себя толстовку, в которой я был у костра. Сейчас плюс 9 градусов, и вот не хватает вот этого мешка, который температура комфорта заявленная плюс 6 у него. Ну что же, я наконец-то поднялся. Ночка была, скажем так, нелегкой, но мне все равно понравилось. В итоге засыпал я раза 4, может 5. Какие-то странные сны снились. И вообще холодно было. Хотя по прогнозу пишет, что 9 градусов только на улице. Ничего не отморозил, это главное. Пошел в лес за дровами. Вот лежит береза, и я думал, что, ничего себе, опавшая береза какая. Можно, наверное, весь ствол я не перепилил, но ветки хотя бы могу. А потом обратил внимание, вот тут вот, у нее все еще зеленые ростки есть. То есть она лежит но она все еще живая частично. В общем, не буду трогать эту березу, пускай себе живет. Встречаются вот непонятные мне некоторые вещи. Кто-то зачем-то перепилил вот это дерево небольшое. Зачем, непонятно. Он его все равно оставил, и видно, что в нем тоже свежая листва. То есть это недавно было сделано. Совсем рядом валяется вот такая ветка, уже абсолютно сухая. Вот это будет гореть отлично. И вот это я беру. Снова такая картина. Деревья упавшие. Здесь вот перепилено.
но все равно на этом же дереве тоже зеленая листва. Поскольку тут лежит упавшая ель, решил ради интереса собрать шишек. Сюда можно взять бересты. Ну что же, как говорится, это немного, но это частная работа. Все очень сухое в целом и разгорается. Ночью был небольшой дождь, но совсем кратковременный. Не успел промочить, поэтому костер хороший. Я нашел камень, он не совсем прям плоский, но я думаю подойдет. Буду пробовать его разогреть и на нем потом делать хлеб. У меня нет никакого масла, но у меня с собой такое мясо, и в нем все-таки содержится жир. Я попробую его немного покоптить на этом камне, как бы пожарить. Может, оно выделит жир, и на этом жиру будем пробовать делать лепешки. Нет, идея с мясом провалилась. Оно, видимо, потому что засоленное, засушенное, оно уже не хочет выделять жир. Так что будем пробовать просто класть это туда. Лепешка готовится. Думаю, можно пробовать переворачивать. Я нашел здесь висящую на дереве такую вот решетку. Это очень кстати, потому что на ней удобнее подогревать воду. Моя булочка готова. Конечно, она немного обгорела, но в целом неплохо. Та-да! Так, на подходе вторая булочка и вода для кофе. Эта булочка тут уже подостыла. О. Я соскоблил совсем черный слой из булочки. Попробовал. Честно говоря, получилось отлично. Она немного влажная внутри, но вообще не мокрая. Она пропеклась. На вкус потрясающе. Я остался без зажигалки. Положил ее слишком близко к огню, и она нагрелась, прожглась дырочка. Она не взорвалась, но она спустила просто газ. Теперь она пустая. Ну, урок мне на будущее. Ну что, в итоге я поел, потом еще повалялся, поотдыхал, и сейчас уже собираюсь. Заварил себе еще чай. Съем то, что осталось с чаем, и в путь. Я уже в сборах, и мне было очень интересно, смогу ли я поставить без внутренней палатки. Вот она, собственно, внешнюю. И я смог, да, такая опция имеется. Это такой вариант, ну, на супер легкую, видимо, погоду, когда нет вообще никаких насекомых и подобного, либо же просто вот укрыться от дождя без ночевки. Ну, классно, что так можно. Ну вот и все, я собрался. У меня полчаса до ближайшей электрички. Я думаю, я успеваю, потому что я вообще недалеко. Вот
вышел на пляж. Солнце вышло. Но оно выходило и пока в палатке лежал, но было холодновато, потому что продувал ветер. Сейчас вот оно позади меня. Класс. Я благополучно добрался до электрички, у меня 5 минут до отправления. Это был классный опыт, который мне был нужен, потому что хочу в будущем совершать гораздо более серьезные походы в одиночку. И надо было с чего-то начать, и вот я начал. В целом все прошло неплохо. Насчет палатки мысли, что, конечно, она, не очень теплая, скажем так. В принципе, я более-менее пережил эту ночь, но 9 градусов, и уже дискомфортно было. Когда я наконец заснул, у меня был какой-то сонный паралич или что-то такое, и я, в общем, во сне пытался проснуться и просыпался, но оставался во сне. И так было раз 5 или 6, пока я наконец не проснулся в реальности. Нечто похожее у меня уже бывало раньше, но давно не было такого. Но все равно отдохнул неплохо. Так что все, поехал домой.